Во вторник с необъявленным визитом на Украину прибыл президент ФРГ Штайнмайер. В городке Крюковка в Черниговской области для него, как некогда во Львове для кинозвезды Анджелины Джоли, разыграли спектакль, включили воздушную тревогу. Под вой сирен Штайнмайера заставили просидеть в бомбоубежище 1,5 часа. Наш визит начался с сирены воздушной тревоги, и мы провели первые 1,5 часа в подвальном убежище, которое действительно дало нам представление об условиях, в которых люди вынуждены здесь жить. Надо ли говорить, что никаких ударов в этот день по Черниговской области Россия не наносила, а кадры из бомбоубежища смутили даже уважаемого колумниста самого известного немецкого издания «Шпигель» Томаса Фишера. Обозревателя удивил и абсолютно спокойный для такой критической ситуации вид Штайнмайера и то, как он оказался рядом с укрытием аккурат перед объявлением тревоги. А потому Фишер прямо со страниц «Шпигеля» задал Штайнмайеру 3 неудобных вопроса. Разве ФРГ не проинформировала Россию заранее, как обычно, о том, когда и где будет находиться президент на Украине? Если нет, то почему? Если да, то как отреагировала Россия? Почему ни немецкие, ни украинские СМИ не сообщили о последствиях авианалета на Крюковку? Обсуждали ли немецкие и украинские власти возможность беседы Штайнмайера с жителями Крюковки в подвале? Фишер назвал эти вопросы логичными и потребовал от немецких властей дать на них ответ. Иначе, заключает журналист, президент Германии выглядит как актер в постановке украинской пропаганды. Ну а наши военные делают свое дело. И в отличие от ВСУ наносят удары не по мирным кварталам, а по военным целям. Высокоточным оружием уничтожают военные заводы и те, что киевский режим использует, как оружейные склады и базы иностранных наемников. Продолжаются удары и по энергетической инфраструктуре Украины, которая обеспечивает передвижение военных эшелонов.